Нет основания без слова. Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его? Потому что он основан был на камне. Луки 6 глава 47 по 48 стих. Некоторые христиане игнорируют слово, когда сталкиваются с трудными обстоятельствами. Например, если у них возникает проблема, и вы пытаетесь обратить их внимание на слово, они отвечают: «Я знаю, что так написано, но…» Тем самым они косвенно говорят вам отложить слово в сторону. Им нужен иной вариант. Поступая так, они отвергают помощь Божью и противятся ей. Дух Святой не будет действовать без слова. Все, что происходит без Слова Божьего, не имеет основания, оно рухнет. Вспомните, что сказал Господь Иисус в нашем вступительном стихе. Он привел притчу о человеке, построившем дом на песке, и о другом, построившем на камне. Когда пришел кризис, дом, построенный на песке, разрушился, а тот, что стоял на камне, остался непоколебим. Затем Иисус объяснил, что тот, кто построил дом на камне, это тот, кто строит на Слове, кто сделал Слово своим основанием. Когда вы строите жизнь на Слове, она расцветает. Вы становитесь неприступными для кризисов. Вы всегда побеждаете и владычествуете, что бы ни произошло. Но без Слова все остальное пусто. Не стройте даже служение на каких-то дарах или проявлениях Духа. Стройте его на Слове. Пусть Слово будет центром, опорой и якорем. Проповедуйте Слово. Веруйте в Слово. Учите Слову и живите Словом. Пусть ваша жизнь и ваше послание будут основаны на истине. Слово Твое есть истина. Иоанна 17 глава 17 стих. Более того, когда мы говорим о строительстве на Слове, мы имеем в виду не отдельный стих, а голос Божий. Все тело истины. Откровение Иисуса Христа в Писании через Евангелие. Мы говорим о том, что согласуется с благой вестью Иисуса Христа. Кто Он и для чего Он пришел, какова Его миссия. Сделайте это основанием своей жизни. Исповедание. Дорогой Отец, я живу в Твоем Слове и Словом. Поэтому я непоколебимый, твердый и всегда победоносный. Моя жизнь утверждена на Твоей истине. Это мое основание и якорь. Истина имеет первенство во всем, что я делаю. Во имя Иисуса. Аминь.